Опів на п'яту ранку, 15 травня, мешканці вулиці Локомотивної, що у Слов'янську, на собі відчули різницю між боями, що точилися подалі на карачуні, і боями, що впритул наблизилися до приватного сектору. За лічені хвилини люди кинулися закривати газові вентилі, ховатися по закутках, заганяти один одного у домівки. Вчора ввечері я ще пішла в, в ту в територію, де косна був такий розрив. И как вот знаете, вот взрывки потом рассыпается. Я говорю, такого еще взрыва не слышала. Это что-то будет сынок. А мама, успокойся. И полпятого вот это началось. Просто сильный, мощный был взрыв такой, что Мне я спала на диване, это. и меня прямо аж подкинуло. Я думаю. А мне еще сын говорит, да нет, это... Он еще эту, включил акцию у него на телефоне рация. И он сразу сказал, мальчики, у нас здесь мощная атака идет. Они говорят, да это атакуют вышку, как обычно. И потом я выхожу, а дочка говорит, мама, ты не спишь, у нас снаряд попал на улицу. И вот я сюда пришла. Стреляла так, что и невозможно. А потом вот, слышу, мы подскочили, а дочка говорит, да сколько ж можно, сколько ж можно. И этот, оно как бабахнуло. Я вообще, и вообще из стекла она говорит, мама к нам попала. Кажеш, вже потом у затікла, тому що всі виході вибігали люди, всі вискачили. А його він був на, ту, тут, наверное, на коліці мова йде про власника будинку. Чоловік вийшов на вулицю, як і багато хто із сусідів. Чекав дружину з нічної зміни. В момент, коли знаряд влучив у город власника, той знаходився у п'яти метрах. Скалки розлетілися по подвір'ї, пробили газову трубу, вибуховою хвилою та знову ж таки уламками. Вибило шибки, понівечило телевізійну антенну та стіни будинку навіть у приміщенні, але все це дрібниці у порівнянні з подальшою долею власника будинка. Поранений чоловік встиг дійти до найближчого перехрестя. Далі його життя вже рятували сусіди, а через хвилини і лікарі. Я так нагнувся, Отак от, от нагнувся і упав. На упав Увіділи, где рано? Зараз да. ты... я покажу, як він так приїжджав. Это... На правому боку. Так п'ятаку також було. А тут У ви визивалі, я її пару за хвилини постраждалого доправили у слов'янську хірургію, де чоловіку було зроблено операцію. Його стан поки залишається важким. На переливки було і батькам мікрорайону. Вранці люди почули, що по даху загальноосвітньої школи номер 18 гуркотять скалки від знарядів. Мешканці запанікували, адже на восьму до школи треба детей в тему без пошкоджень, дах и будивля вцелили. Для школы не было никаких последствий, просто усиленные выстрелы, скажем так, после пяти часов утра напугали немножко родителей, позвонили сторожа, у нас усиленное дежурство, не один сторож, а трое дежурит ночью, что, ну, скажем так, что-то за звуки получились у нас по крыше. И рядом в округе пострадало два дома. Я лично не видела какие-то последствия. И родители были напуганы. Осматривали эти дома. Люди в военной форме. Ну и были они вооружены. Тоже немножко вот такой ажиотаж среди родителей произошел. Нет, все, мы успокоились. Они наоборот успокаивали, говорили, что все нормально. Родители прекратили такой чуть-чуть ажиотажный забор детей. И сейчас, на данный момент, в школе 46% где-то. То есть это сегодня вот по крыше да, попало да, что-то. Да. Результат какой-то есть после попадания. Нет, полом и трещины, ничего. Полом, да? трещин нет, да. Рабочий залез, посмотрел, все нормально. Да. все нормально. Скажите, пожалуйста, по сравнению с предыдущими днями, э, возрастает потихонечку количество детворы и посещаемость? Ну вот вчера у нас было 46%, и сегодня 46%. То есть, по сути, просто не доехали те, кто чуть дальше живут, чуть да? Чуть дальше, да. Я думаю, вот если бы не этот утренний инцидент, то... Детей собиралось больше явиться в школу. Уже звонили, мы же всегда на связи с родителями говорили, да, сегодня будем. Но вот снова-таки 46%. В общих чертах как теперь будет выглядеть учебный процесс? Я думаю, мы будем продолжать учебный процесс. Ну, я имею в виду, справитесь, успеют детвора отобрать свою программу? Я думаю, что так как выпускные классы, старшие классы по основным предметам уже закончили основной материал изучение основного материала только идет повторение закрепление кто не посещает это сможет сделать и в дистанционной форме обучения а если что-то немножко не успеем по среднему звену я думаю мы в начале следующего года обязательно все это наверное